Рэм, не сходи с ума. Какой тут поводок выдержит? Да, Рэм? Опускай. А, все уже. Попустила его, поздно камеру включила. С ума сходил. Как только одеваю поводок... Рэм, иди сюда. Иди сюда. А. Иди сюда. Не, все. Как только одеваю поводок, начинает сходить с ума. Прыгает, скачет. Пойдем с ним на прогулку. Холодно у нас. Сейчас немножко дальше туда зайдем. Отпущу его, пусть бегает. У нас тут поля, леса. Бегать ему есть где. Главное, чтобы потом прибежал обратно. С мужем, когда гуляет, то он далеко не убегает. А со мной бывает сюрпризом не устраивает. Рэм. Все, куча запахов. Ему никто не нужен. Он ничего не слышит. Пошли, пошли. В общем, радуется. Пошли, пошли. Пошли, потом будешь нюхать уже. Пошли. Но все равно, хоть и двор большой, а бегать-то ему хочется. Вокруг дома за кошками бегает, но этого мало. Сейчас я его как выпущу в поле. Как убежит, потом, как обычно, буду я его полчаса звать. Распереживаюсь. Куда ты? Пошли. А потом он прибежит. Пошли, пошли. О, круговорот. Каждую точку, каждое место надо подметить. Поля уже скошены все. Уже пусто. Небольшой. Не, ну небольшой. Это не сильный туман. Бывает такое, что в 5 метрах не видно ничего. Все, стой. Стой, я отпущу. Стой. Гулять. Рэм гуляет, а поводок нести мне. Обычно на свист прибегает. Я забуду идти, он будет идти за мной. И по кустам. Ну, в общем. Все, ребята, мы на прогулку. Всем хорошего морозного дня. Погнали, погнали. Как сайгак. Откуда у него столько энергии? Хорошо, что нет никого. Побегает и потом прибежит. Нам далеко не убегает. Один раз было, он еще, наверное, ему меньше года было, 10 месяцев. Они с мужем вышли гулять, и он куда-то побежал. Наверное, 20 минут его не было, муж зовет. Нет его нигде. Начал его искать, а потом сдалека слышит, пищит. Он, то есть он потерялся, ну, видимо, очень далеко. Он потерялся и не мог найти. А потом, когда увидел мужа, бежит, радуется, лащится. И все, вот, слава богу, больше таких... эксцессов не было. Иду я быстро, далеко. Где-то уже гайнул. Сейчас будем звать его. А вон он. Рэм! Рядышком.
Ага, ухожу, и он бежит. Ты не нагулялся еще, Рэм? Все, идем мы уже домой. Часик погуляли, набегался уже, все, хватит. Только поводок оставь в покое. Стой, нагулялся, друг? Сейчас подавишься им еще. Нагулялся? Пошли домой кушать. Пошли.